Смотрите, какое у нас тут лежбище котиков. Сколько много котиков. И все они лежали. Ой, вот так лежали. Так им было хорошо. И вот этой злой женщине Бонни. Ее можно в носу зацеловать. Злую женщину. Да еще раз поцелую. И зайка. И насадка. Ой, ну-ка, давай. Ну, позевни давай, пожалуйста. Ну, носик. Тогда я тебе винограда не дам. Не дам тебе. Да. Да. И люнти у нас. Зайка, мозаика, иди сюда. Ой, что ты зачавкала тут? Чавкала моя, мочавкала. Привет, привет, мои солнышки. Так, не жмоть ничем. Сразу делю вам на несколько частей. Ой, ой. Ну, ой, все, цыгане пришли. Пришли мои дикие цыгане кушать. Кусять мои дикие цыгане полюбежали. Они совсем были не дикие, они были очень холосые. Очень холосые. И Илюхе виноград зашел. Чавкули мои, чавкульки мои. Не мои сладенькие. Ой, Жорик, мой мальчик. Мой котеночек. Все они тут спали наверху. Так они здорово тут все спали. Все спали, спали. Да, носочка, спали мы. Чё тебе, Жужа тоже проплешин наставила на башке? Зайка, ты чё ещё не кусаешь? Я сказала, ещё мама не проснулся. Все они сидят на этой крыше, на этой полке под крысой. Да, уберём вам эту крышу, чтобы вы шелковицу ели. Уже она спеть начинает. Ай, жопка, ещё и эти выкидывает. Ой, Жорик, ты чего, не падай только. Фить-фить-фить. На, фить-фить, ай, нос, опа. Андрюха раз и под себя подмял всю кисточку. Ой, да лапкой он закладывал себе виноградинки в рот. Лапкой закладывал. И Люнтий, на. Да-да, пока ты там одну жевал с наслаждением, они остальное унесли, бери, что дали. Да, бери, что дали, Илюха. Чего мои солнышки? Проснулись они. Проснулись. А Жужа он спит и не проснулась еще даже. Зайка очухался. Так, дай виноградинку, говорит, попробовать. Андрюха, дай виноградинку попробовать, зайки. На, на, мой солнышек, на. Ой, вкусно. Жопа моя, моя жопа зоречная. Мои котяточки, мои люнтии. Илюхан, носач. Это кто там? Кто это там? Бузурик там. Так, сейчас гулять пойдем. Не плакать. Щеночки уже гулять хотели. И моя злая Зенсина по имени Боня, которая теперь очень добрая Зенсина стала. Да. Ой, зайка чавкал. Чавкал, чавкал. Зайчоночек мой. Злодейчик мой любимый. Стич на спорте он в колесе гоняет. Да что такое? Иду, иду, иду. Ну ты мое сальцо любимое. Сальцо мое. Ты боком не становись, все увидят сразу, что ты толстый. И все скажут, лень тебя не кормить, он толстый. Придется послушать всех.